Сферум — это образовательная коммуникационная платформа, где учителя и ученики могут обмениваться учебным контентом, совершать индивидуальные и групповые видеозвонки, создавать трансляции, общаться в тематических чатах. Все для того, чтобы повысить качество коммуникаций и помочь образовательному процессу. Учитель сможет проводить занятия онлайн, составлять расписание, делиться учебными материалами и новостями школы, организовывать родительские собрания. Ученики могут отправлять домашние задания, общаться с преподавателями и одноклассниками, учиться онлайн, если не могут присутствовать в классе. Для подключения учебного заведения к платформе Сферум администратор отправляет письмо с заявкой на почту info@sferum.ru, указав тему «Сферум. Регистрация школы». В заявке необходимо указать полное название учебного заведения с номером, город, субъект Российской Федерации, фамилию, имя, отчество администратора школы на платформе, номер мобильного телефона для регистрации и email-адрес. Регистрация на платформе осуществляется через систему VK Connect. Если у вас уже есть аккаунт в системе, вы можете использовать его для входа. При этом на платформе Сферум не будет виден ваш личный профиль в социальной сети. Для этого нажмите на кнопку «Войти» или «Создать аккаунт». Впишите тот номер мобильного телефона, который был указан в заявке. Если система попросит ввести подтверждающий код из СМС, укажите его. Введите пароль от вашего аккаунта VK Connect. Если вы администратор, убедитесь, что вам предлагаются права администратора именно вашего учебного заведения. Если данные верны, нажмите на кнопку «Подтвердить». Важно! Если вы являетесь администратором, при регистрации указывайте именно тот номер мобильного телефона, который был написан в вашей заявке, иначе права на администрирование не появятся. Второй способ — зайти на сайт sferum.ru. Нажмите на кнопку «Войти» или «Создать аккаунт». Пишите тот номер мобильного телефона, который был указан в заявке. Дождитесь СМС с кодом подтверждения. Придумайте и укажите пароль, с которым вы будете заходить в систему. Укажите фамилию, имя и отчество и нажмите на кнопку «Зарегистрироваться». Если возникнут сложности с регистрацией, свяжитесь с поддержкой платформы по почте info@sferum.ru. После первого входа администратор попадет в раздел «Информация», в котором нужно заполнить форму об учебном заведении, после чего нажать на кнопку «Сохранить». Здесь вы можете установить фотографию вашей образовательной организации. Для этого нажмите на изображение фотоаппарата, затем на «Изменить фотографию». Выделите часть снимка, которая будет отображаться на главной странице школы, и нажмите на кнопку «Сохранить». Обратите внимание, что на главной странице будет показана только часть описания. Чтобы увидеть его полностью, нужно нажать на кнопку «Подробная информация». Поэтому рекомендуем указать самые важные данные в начале описания. Администратор может вернуться в этот раздел в любой момент и отредактировать описание. Перед тем, как начать приглашать учителей и учеников, администратору необходимо создать классы на платформе. В классах можно создавать беседы по предметам и темам. В них смогут участвовать преподаватели и ученики, добавленные в этот класс. Чтобы создать класс, в правом меню выберите пункт «Классы». Затем нажмите на кнопку «Плюс», расположенную в верхней части страницы. В открывшемся окне заполните информацию о классе, обязательная информация, номер класса, год начала и окончания обучения, литера и направление, например, математический или гуманитарный. Можно указать по желанию. Информацию о классе можно отредактировать в любой момент. Для этого нажмите на 3 точки справа от него в списке классов и выберите «Редактировать». Чтобы учителя и ученики при регистрации на платформе сразу попали в нужный класс, администратор создает специальные ссылки приглашения. Для этого выберите пункт «Приглашение по ссылке» в правом меню.
Затем нажмите на кнопку «Создать ссылку». В интерфейсе создания ссылки укажите срок действия, в течение которого ссылка будет действительной. Например, если вы выберете вариант 30 минут, то уже спустя 31 минуту воспользоваться ссылкой не получится. Но, конечно, можно будет создать новую. Возможно, выбрать вариант «Бессрочно». Количество использований ограничит число людей, которые смогут воспользоваться ссылкой. Куда ведет? Класс, в который будет добавлен пользователь по этой ссылке, и роль, статус человека, который перейдет по ссылке, учитель или ученик. После того, как все поля будут заполнены, нажмите на кнопку «Сохранить». Теперь надо разослать ссылки учителям и ученикам. Чтобы скопировать ссылку, нажмите на 3 точки справа от нее и выберите пункт «Скопировать ссылку». Готово! Отправьте ссылки коллегам и учащимся любым удобным способом — по почте, в мессенджере или по СМС. В том же меню из 3 точек можно скопировать QR-код ссылки и распечатать его на объявлении для учеников, добавить в презентацию или показать с мобильного устройства. Также в меню можно в любой момент удалить ссылку с помощью кнопки «Аннулировать ссылку». Например, если регистрация учеников закончилась. Обратите внимание, что отменить это действие нельзя. Если отправление ссылок приглашений по тем или иным причинам вам не подходит, коллеги и ученики могут зарегистрироваться в системе самостоятельно. Для этого им нужно будет подать заявку для вступления в нужную школу. Администратор образовательного профиля разбирает заявки от учителей и учеников в одноименном разделе из правого меню. Чтобы одобрить заявку на вступление, нажмите под ней на кнопку «Добавить». Если заявка подана ошибочно, выберите «Отклонить». После этого заявка пропадет, а пользователь не получит доступа к профилю. Обратите внимание, что отменить это действие нельзя, но пользователь сможет подать заявку еще раз. Администратор может создавать чаты, в которые будут попадать все учителя и ученики образовательного учреждения. Это может пригодиться для размещения важной информации, например, о замене учителя или для согласования выездного мероприятия. Чтобы создать чат для всей школы, откройте раздел «Публичные чаты» в правом меню. Нажмите на кнопку «Плюс», расположенную в верхней части страницы. В форме для создания чата впишите его название. Выберите тип «Чат учебного заведения» и нажмите на кнопку «Продолжить». Отметьте конкретных учеников или учителей, которых хотите добавить в беседу. Или воспользуйтесь кнопкой «Выбрать всех участников», чтобы все, кто зарегистрировался в школе, добавились в беседу автоматически. Затем нажмите «Создать чат». Готово! Чат появился. Групповые чаты для учителей и учеников конкретного класса. Вы можете делиться с учениками дополнительной информацией о своем предмете, файлами, оповещать их о важных изменениях, напоминать о домашних заданиях, проводить аудио и видеозвонки и просто общаться в чате. В правом меню выберите пункт «Классы». Найдите нужный класс в списке и нажмите на его название. Если вы еще не указаны учителем этого класса, нажмите на кнопку «Добавить учителя», выберите в списке себя и укажите предмет, который вы ведете. Под списком учителей нажмите на кнопку «Создать чат», укажите название беседы, выберите тип «Чат класса» и нажмите на кнопку «Продолжить». Выберите учеников, которых хотите пригласить в беседу, или всех участников сразу. Нажмите «Создать чат». Готово! Теперь вы можете писать ребятам в чат класса. Чаты можно использовать для дополнительных занятий с группой учеников, для учителей, которые ведут занятия в конкретном классе, или под конкретное мероприятие, например, поездка на экскурсию. Чтобы создать чат в мобильном приложении, нажмите на изображение шестеренки в правом верхнем углу. После этого у вас откроется блок «Управление». Выберите пункт «Классы» и выберите нужный в списке. Под списком учителей нажмите «Создать чат».
Так же, как и в веб-версии, укажите название чата. Например, «Поездка в приют». Отметьте учеников, которых хотите добавить в беседу, или воспользуйтесь кнопкой «Выбрать всех». Затем нажмите «Создать чат». Готово! Беседа создана. Вы сразу можете начать в ней писать и обсуждать все вопросы с ребятами. Внутри чата через мобильное приложение можно совершать и звонки. Для этого нажмите на изображение шестеренки в правом верхнем углу. Выберите пункт «Классы», найдите нужный класс и нажмите на его название. Зайдите в него, выберите необходимый чат и нажмите на изображение видеокамеры. Разрешите приложению доступ к микрофону и видеокамере. Готово! Видеоурок начат. Используйте видеоуроки для проведения дистанционных занятий в дополнение к классическим методам преподавания. Например, заранее подготовьте демонстрационные материалы на своем устройстве, а затем покажите их учащимся во время занятия. Совещайтесь с коллегами, занимайтесь по программам дополнительного образования. У видеозвонков нет ограничения по времени. Для того, чтобы начать урок, в правом меню выберите пункт «Классы». Под списком учителей выберите нужную беседу в разделе «Чат класса». Вверху, справа от названия беседы, нажмите на изображение видеокамеры в правом верхнем углу. Готово! Все ваши ученики и коллеги получили звонок и смогли присоединиться. Также вы можете запустить урок через приложение Spherum для компьютера. Для этого зайдите в него, нажмите «Начать урок», выберите конкретный класс и нажмите «Начать сейчас». Урок начался. Чтобы начать урок со смартфона, в мобильном приложении Spherum нажмите «Начать новый урок» на главной странице. Перед вами появится меню, где нужно будет выбрать класс, в котором вы хотите начать урок. После этого выберите всех участников и нажмите кнопку «Начать урок». Документы школы. Это раздел, куда вы можете загрузить документы, видео. Школьники и коллеги смогут в любой момент посмотреть и скачать из раздела нужную информацию. В правом меню выберите пункт «Документы школы». Нажмите на кнопку «Плюс» в правом верхнем углу. Обратите внимание, что файл не должен нарушать авторские права. Затем нажмите на кнопку «Загрузить файл». Файл загрузится в одноименный раздел школы. В этом разделе вы можете хранить образовательные материалы, формировать методическую базу и электронную библиотеку, загружать расписание, приказы и другую важную для школы информацию. Чтобы загрузить документ в мобильном приложении, в нижнем меню выберите пункт «Файлы». Нажмите на кнопку «Плюс», расположенную в верхней части экрана. Ознакомьтесь с появившимся списком ограничений по загрузке и нажмите на кнопку «Загрузить файл». Найдите нужный документ на вашем устройстве и нажмите «Выбрать». Документ загрузится в одноименный раздел. Если у вас возник вопрос по работе платформы, пожалуйста, свяжитесь с поддержкой. Для этого на сайте spherum.ru нажмите на вашу фотографию и имя в правом верхнем углу и выберите пункт «Помощь». Здесь собраны ответы на самые популярные вопросы о платформе. Если на интересующий вас вопрос ответа нет, нажмите кнопку «Задать вопрос» в любом из разделов и расскажите подробнее о возникших сложностях. Приложите скриншоты, фотографии или необходимые документы. К заданному вопросу вы можете вернуться в любой момент. Для этого выберите раздел «Мои вопросы» в верхней части экрана. Если у вас нет зарегистрированного аккаунта, вы всегда можете прислать свой вопрос на почту поддержки info@spherum.ru.